Зубабу. Осторожно. Что такое? Перед тобой лужа грязи. Фу, а я испугался, думал волк. Как ты попадешь на другую сторону? А ты угадай. Попробуешь перепрыгнуть? Нет, с такими лапами не попрыгаешь. Фу, теперь ты весь в грязи. Ничего не имею против. Что ты делаешь? Купаюсь. В грязи? Да, именно. Мама говорит, что надо мыться каждый день. Интересная у тебя мама. А теперь что ты делаешь? Ищу картошку. Где-то здесь должна быть. Кто тебе это сказал? Мой нос. Ой, нет, у меня кругленький плоский нос с большими ноздрями. Зачем ты хрюкаешь? Я не хрюкаю, я зову своих родственников. Привет, ребята. Раз, два, три. Каждому по картошке. Прячьтесь, волк пришел. Ха-ха, шучу. Это не смешно. А хвост у тебя есть? Да, хвост крючком. Все, кажется, я поняла. У тебя красивая розовая кожа, коротенькие лапки, острые ушки, хвост крючком, а нос пятачком. Я знаю, ты свинья. Точно, и как ты догадалась? Какой ты огромный! Да, я такой. И толстый. Что, серьезно? Подвинься-ка назад, а то я ничего не вижу. Ну что, так лучше? Что ты делаешь? Угадай. Ты купаешься? Да, я принимаю расслабляющую грязевую ванну. Фу! В жару грязь освежает и защищает мою шкуру от солнца. Когда мне жарко, я надеваю шляпу. А я обдуваю себя своими ушами. Ушами? Да, но не вот так. Мои уши больше похожи на крылья бабочки. Гигантской бабочки. А зубы у тебя есть? Есть, а пара зубов такие длинные, что торчат изо рта. Нет-нет, они больше похожи на рога. Это называется бивни. А как ты пьешь? У тебя есть рот? Конечно, есть, но его не видно из-за моего хобота. Хобота? Эй, это не хобот. Хоботом я могу поднимать разные тяжести. Ух ты! На самом деле мой хобот выглядит вот так. Подожди, подожди. Ты огромный зверь, который любит грязь. У тебя два гигантских уха, два острых бивня и полезный в хозяйстве хобот. Я поняла! Ты слон! Правильно! И как ты догадалась? Я выше всех на свете. Я самый высокий. Ой, только не преувеличивай. Но это правда, я выше всех других зверей. Почему это? А ты угадай. Ты живешь на вершине горы? Нет. У тебя очень длинные ноги? Да, отчасти поэтому. Но эти ноги слишком короткие. Секундочку. Вот тебе ноги подлиннее. Так? Нет, еще длиннее, пожалуйста. Эй, ну и кто здесь преувеличивает? Что скажешь, так достаточно? Да. Видишь, я выше всех. Но деревья все равно выше. Верно, но есть кое-что, что сделает меня еще выше. Знаешь, что это? Моя длинная шея. Ха, я ничего не вижу. Вытащите меня. Ну, наконец-то. Ой, теперь у тебя на голове две шишки. Это не шишки, а рога. А волосы у тебя есть? У меня короткая шерсть, покрытая пятнами. Ой, а ты симпатичный. Я знаю. Постой, постой. Ты очень высокий зверь с пятнистой шкурой. У тебя длинные ноги, длинная шея, а на голове рожки. Я знаю, кто ты. Ты жираф. Правильно. И как ты догадалась? Что ты там высматриваешь? А ты угадай. Эй, что произошло? Куда подевалась эта муха?
Ну-ка, ну-ка, что у тебя во рту? Ого! Как тебе удалось ее поймать? Благодаря моему длинному и липкому языку. Слушай, а может ты меня поцелуешь? Ой, у тебя что, день рождения? Нет, но если ты меня поцелуешь, я превращусь в кого-то еще. В кого же это? Ой, ты превратился в принца! Сказочного принца! Я хочу добраться до той кувшинки, но от этих весел никакого толку. К счастью, у меня очень сильные ноги. Смотри, как я далеко прыгаю. Ой, промазал! Ты права, чуть-чуть не хватило. А ходить на таких ногах ты можешь? Зачем ходить, если можно прыгать? Так-так, подожди-ка. У тебя выпученные глаза, длинный липкий язык, влажная зеленая кожа и четыре лапки для прыжков и плавания. Я знаю! Ты лягушка! Совершенно верно. И как ты только догадалась? Ква-ква, ква-ква. В следующий раз вытирай лапы, а то ты наследил. Это не грязь. Просто у меня очень большие лапы. Насколько большие? Попробуй угадай. Нет, они совсем не такие. Вот это другое дело. Знаешь, что я умею? Я могу учуять что-то за много километров. И что ты сейчас чуешь? Я чую мед. Вкуснятина. О, я смотрю, ты прожорливый. Есть немного. Осенью я ем, ем, ем. А когда наемся, ложусь спать и сплю всю зиму. Разве тебе не холодно? Нет, у меня толстая шкура. Только не такая. Нет, нет, мой мех гораздо гуще. О, да, вот и моя шубка. Что ж, до встречи весной. Подожди, подожди. У тебя большие лапы, отличный нюх, большое пузо, круглые ушки и густой теплый мех. Я поняла! Ты медведь! Правильно! Как ты догадалась? Ого, ты так быстро бегаешь! Да, я быстрый, сильный и люблю работать на ферме. А кем ты работаешь? Попробуй угадай. Ты трактор. Нет, но я тоже перевожу тяжелые грузы. А еще я очень люблю катать своих друзей. Вот только вместо колес у меня четыре сильных ноги. Отлично, давай покатаемся. Погоди, а что это за звук? По нему меня любой узнает. Вот так звучит рысь, а вот так галоп. Эй, куда же ты? Вернись! Обожаю скакать по прериям. Вау, и что ты там видел? Я видел ковбоев. Как дела, партнер? А индейцев тоже видел? Ну, конечно, но перьев у меня нет. У меня блестящая шкура и красивый длинный хвост, видишь? Какой ты красивый! А теперь ты меня покатаешь? Конечно, но только если ты скажешь волшебное слово. Но! Так. Ты любишь работать, у тебя четыре сильных ноги, гладкая блестящая шкура, длинный хвост, и люди любят на тебе кататься. Я поняла, кто ты! Ты конь! Правильно! И как ты догадалась? Что ты делаешь? Разве не видно? Катаюсь по льду. И как это у тебя получается? Попробуй угадай. Нет, не на коньках. Занесло малость. И не на санках. Я катаюсь на животе. А когда никуда не тороплюсь, хожу пешком. Бррр, у тебя дома так холодно. Да, ты права. Можно мне мои перышки, пожалуйста? Симпатично, но это не мои.
Ого, ты как будто в смокинге. А как тебе мои маленькие крылышки? Увы, летать я не могу. Да и от холода ими не прикроешься. Поэтому, когда мне холодно, я зову друзей. Мы приближаемся друг к другу и так согреваемся. А когда снова теплеет, расходимся. Ну, сейчас я покажу тебе, на что способны мои крылья. Чего-то не хватает. А где мой клюв? Вот так. Теперь смотри, как я буду ловить рыбу. Подожди-ка, ты живешь во льдах, ловишь клювом рыбу, у тебя перепончатые лапы, черно-белое оперение и маленькие крылья для плавания. Я поняла! Ты пингвин! Правильно! И как ты догадалась? Бзз. Эй, я здесь! Где? Здесь. Я очень маленькая, поэтому ты меня не видишь. Насколько маленькая? Попробуй угадай. Маленькая, как лимон? Нет. Как вишенка? Нет. Еще меньше. А, я знаю, ты блоха. Но нет, я не настолько маленькая. Но, кстати, я ем блох. Ой, надеюсь, ты не ушиблась? Нет, все хорошо. У меня на спинке твердый панцирь. Видишь, не царапинки. Мой панцирь очень крепкий, а еще я могу его раскрыть. И что же у тебя под ним? А, я знаю! Нет, не угадала. Под панцирем у меня крылышки. А, постой, ты малюсенькое красное летающее животное. Ты жук, да? Никакой я не жук. Посмотри еще раз на мою спинку. Видишь? Ой, у тебя сыпь! Это не сыпь, это мои пятнышки! А, погоди-ка! Ты маленькая, у тебя 6 ножек, голова и пузико. Они все черные, а на спине красный панцирь с черными пятнышками, а под ним прозрачные крылышки. Я знаю, кто ты! Ты божья коровка! Правильно! И как ты догадалась?